Поверненням на найвагоміше шоу України добігає кінця фінальне зважування тижня. Наразі найближче до жовтої лінії Андрій та синя команда. На вагах остання команда. Ілля скинув лише один кілограм, і тепер лише від результату ігоря залежить, хто сьогодні опиниться у зоні ризику. Становись на Игорь, твой вес в начале недели был 167 килограмм. Сегодня вообще там вот эти цифры, прыгающие, они сегодня особенно прыгали и испытывали наше терпение. Неужели. <звы> Сейчас ты весишь 171 килограмм. Плюс 4 килограмма. <звы> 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 <Да>! <звы> плюс 4 вообще реально убил этот результат. Как вообще такое можно? Просто жесть. Плюс 4 килограмма. Это, ну, я за голову взялся вот так вот сразу. Ну как? Не знаю. Охренеть! Вчера он расслабился, то есть узнав о том, что у них такой бонус в виде умноженных сброшенных килограмм на 2, мы вечером я Маришка розовая Наташка Сапона мы пошли в спортзал и Игоря с нами не было он покушал спать пошел те люди которые занимались у тех есть результат те люди которые ну ничего не делали то есть у Игоря это это его вина вот это чисто его вина ну как же так Игорь не знаю. Я точно не переедал, я даже не доедал, скажем так. Ничего не пил, старался есть все безвредное. Но недосыпов было куча. Так во а сколько ты пришел? Я уже спала. В Спал полтретьего, по-моему. Упражнений не было. Всю еду контролировать я не мог, потому что часто она была где-то в кафе и ресторанах. Игорь по своей конституции человек, который очень быстро накапливает жидкость. Дело в том, что 2 или 4 или 3 килограмма жира за столь короткое время образоваться в принципе не могло. Скорее всего, это задержка жидкости. То есть изменение самой структуры питания вполне могло повлечь за собой и, собственно, и задержку эту. Кроме того, есть такое понимание того, что участники, которые... Набрали вес и долгое время находились в этом весе, например, 150-170 килограмм. Их организм этот вес стал воспринимать как нормальный. И когда они выходят из этого веса, организм стремится вернуться к тому весу, с которого он пришел на проект. Ребята, Илья заработал для команды бонус. Его результат минус 1 килограмм удваивается. Таким образом, общий результат вашей команды. Плюс 2 килограмма. Мне очень жаль. Но, к сожалению, это так. Плюс 2. В процентах. Даже смотреть не буду. Вы не сбросили, а набрали 0,7%. Это значит, ребята, что ваша команда попадает под желтую линию. Возвращайтесь. Учасники, На вас чекає обговорення, під час якого ви вирішите, для кого з учасників зеленої команди восьмий тиждень стане останнім у таборі зважних та щасливих. Ілія Ігор, ви маєте годину, щоб розповісти іншим учасникам, кому з вас важливіше залишитися у таборі. Зустрінемося на голосуванні. Такие моменты всегда как бы не хватает, Слов, слова приходят позже. Появилось флегматичное состояние, ступор, можно так сказать. У меня часто, когда какой-то такой стрессовый момент, я могу быть абсолютно непроницаемым, скажем так. Короче, ребята, буду краток говорится хочу долго рассказывать что-то объяснять в общем э, я считаю что с проекта должен уйти я вот, я начинается. готов продолжать тренироваться дома а, какие у вас я работают? готов подожди дослушай меня я готов к этому я уверен что меня поддержат дома <косы> помогут соблюдать режим питания режим тренировок У нас с Ильей был договор перед тем, как мы сюда приехали, о том, что на неделе, где кто-то себя повел хуже, чем другой, значит, уходит именно тот. Так будет честно. Поэтому выгнать сейчас его вместо меня, потому что я больше вешу, было бы ну, несправедливо тоже по отношению к Илье. Я считаю, что Игорь еще не готов, поэтому ему надо оставаться здесь. Потому что, во-первых, он мой друг, во-вторых, он больше весит. И он меньше скинул, ему важнее. Поездка показала, что он может дома не справиться. Потому что как бы не было хорошо, вот результат, по крайней мере, сейчас на лицо. Видно было, что оба готовы оставить лагерь ради того, чтобы его друг продолжал тренироваться, оставаться в лагере. Они вот этих своих рыцарей включили, там, ты красавчик, я ухожу домой, Или, нет ты красавчик, я ухожу домой. Поступок каждого из вас по-своему благородию. Пожертвовать собой ради друга, это, ну, это достойно, как бы, уважения. Но на самом деле мы прекрасно понимаем, что вы по-любому это не решите, эту ситуацию. Я знаю, что домой ему не хочется, ему туда не нужно. Я не хочу уходить, но понимаю его, готов уйти. Домой реально не хотел. Ну, возможно, именно так проверяется друг. Вы выбираете. Я сказал все, что я хотел ну, сказать. Больше мне сказать нечего. Я э, говорю о том что он достоин остаться. Он говорит о том, что я достоин остаться, что он готов уйти. Пусть за нас решит товарищеский суд. Я, я думаю, что я они успею просто успею. еще как бы, ну, они же мужчины, они не могут там сказать, что не, не, не надо, я еще не готова. Признаться просто в том, что они нуждаются в проекте, просто как бы они не смогли. Илью можно отправить домой. Почему Илью? Потому что... Игорюк, ему нужно больше здесь остаться. Мне кажется, он еще, Игорь именно, не готов сбрасывать дома килограммы. А Илюшка, он молодец, он показывает здесь хорошие результаты, и он может показывать и дома. Игорь, мне кажется, он в любом случае, он дойдет до своей цели, он похудеет. У него есть условия дома. И мы прекрасно понимаем, что его собранности, его вот этого спокойного, но вместе с тем очень настойчивого характера, его действительно хватит для того, чтобы Игорь вот добился успеха, стал здоровым, устроенным человеком. Выбор предстоит тяжелый. Пойдемте принимать решение. Да? Надо думать. Думать. Думайте. Знаете, что мы оба, в принципе, парни сильные вот, много чего можем. Ну, тогда идем голосовать. А пойдемте. Тяжело выбирать между двумя людьми. И это реально очень тяжело. А с которыми ты очень хорошо общаешься. Выбор такой очень тяжелый, потому что мы с ребятами сдружились уже, в принципе. Я думаю, результат будет примерно пополам. А в чью пользу? Не хочу прогнозировать. Неблагодарное дело. Чувствую... Ну, вот не чувствую ничего. Я еще ошеломлен взвешиванием, и других чувств у меня не возникает. Не знаю, не хочу нічого прогнозувати. Доброго вечора, учасники. Добрий. Сьогодні під жовтою лінію вперше опинилася зелена команда. Їхній результат на зважування став абсолютною несподіванкою для всіх. Вам треба вирішити, хто із двох друзів Ігор чи Ілля назавжди. Залишить табір зважених та щасливих. А хто продовжить боротьбу разом з вами? На вас чекає важкий вибір. І першою проголосує синя команда. Кого ви не хочете бачити у таборі? Ми проголосували ще за те, що у них був спор, хто менше скидає, то йде з табору. Ми проголосували проти Ігоря, тому що його плюс чотири. Вважаємо, що Ігор винен у тому, що команда їхня зупинилась під жовту лінію. Ігорів, проти тебе один голос. <taps> <sharp Ideally> <taps> <taps> Талочка, Марийка, перед вами сегодня был вашкий выбор. Сложный, потому что как бы мы привыкли, что пары определяют сами, а эту как бы ответственность переложили на наши плечи. Но мы, мы голосуем за Игоря. Почему? Потому что как бы все-таки Илья уже как бы очень хорошо выглядит. И Илья скидывает Постоянно минус 5, минус 6, А у Игоря скачки. То есть, как бы, я думаю, что ему еще рано возвращаться домой. Поэтому, как бы, мы отдаем голос Игорю. Хлопцы на разе против вас по одному голосу. Я колебалась до последнего, потому что я реально не знала. Не знала, кого выбрать. Ну, у меня с ней явно отношения лучше, чем у нее с Ильей. Допускаю, что она проголосовала против Ильи. Я проголосовала против человека, в котором я уверена, ну, то, что он этого не забросит. Он уже был дома, он выдержал все эти искушения, он ничего не попробовал, не сорвался. И я считаю, что его девушка ему просто не даст спуску. Я голосую против Няшечки. Неожиданно. Два голоса против Игоря. Мариночка, как ты считаешь, кому? Илье или Игорю еще рано ехать домой? Рано домой ехать обоим. То есть… Я была дома, я понимаю, что там куча соблазнов, там трудно чего-то удержаться, там нет этого спортзала, там нет этой поддержки. Ты можешь там нарушать вот этот вот рацион и вообще сам распорядок дня. Ну, в общем, <соспорядок> это очень сложно контролировать. Но у Игоря очень большой вес. В таком весе была я, я понимаю, насколько это сложно. У Ли он сейчас намного меньше, поэтому я хотела, чтобы Игорь остался. Твой голос против Ильи. Против Ильи. Я против Ильи только потому, что у нас с ним, ну в принципе, конфликтная ситуация была всегда. И с Игорем у меня лучшие отношения. Илья Игорь, пока ваши шансы остаться в лагере равны, против каждого по два голоса. Черга проголосовала коричневой команде. Кто на обсуждении, ребят, был более убедителен для вас? На самом деле, они оба достойные люди. Оба э, достойные и соперники, и достойные э, оставаться здесь в лагере. Просто так получилось, что действительно кто-то из них должен был уходить. Мы не считаем, что... Игорь в любом случае похудеет. мы увидим его стройным, здоровым и красивым. Илье а нужно еще немножко привыкнуть. Итак, и наш голос не то, чтобы остался. Илья. Тебя не хотят видеть в лагере две команды. Игорь, против тебя три голоса. И если Андрей написал твое имя, то сегодня ты уйдешь, потому что против тебя проголосует большинство команд. Андрей, ну ему ближе, я, чем Илья, по проблеме проголосовать против меня. Андрей. Я голосую против Игоря. Я проголосовал против Игоря. Во-первых, потому что у них была договоренность, что кто меньше сбросит, тот и уйдет домой. Во-вторых, его девушка его поддержит в его похудении. А Илье он может вернуться и за короткое время обратно вернуться в свои предыдущие габариты. Поэтому я решил, что лучше оставить Илью, чтобы он уже до конца сбросил свой вес, а Игорь дома похудеет. Я в этом не сомневаюсь. Отже, проти Ігоря чотири голоси. І це означає, що ви зробили свій вибір. За більшістю голосів сьогодні табір зважених та щасливих залишить саме він, Ігор. Я скажу спасибо вам всім за все, за розуміння. В этом лагере я понял, что вот такие вот очень разные люди, как мы, можем очень лихо ладить. Что касается похудения, я не остановлюсь. За хвилину у шоу Найромантичніша пара другого сезону – Настя та Юра. Чи не погладшили молодята після весілля? Одна з найважливіших порад дієтолога. Що робити, коли скидання ваги раптово зупиняється. Інтересний метод. І нарешті, як сьогодні виглядає Ігор. Далі буде. Ігор. час просят. Так. Ні з ким не сорвся. І все таке. Сашечка, Сашечка. Давай. Твой смех я тоже буду долго вспоминать. Прости меня, Илья. Спасибо тебе, Какая ты стала. Держись. Мы встретимся. Естественно. Ну все. Давай. Пока. Пока. Честно говоря, думал, уходить будет легче. Тяжеловато. Это было очень, для меня больно. Мне стыдно самому себе за то, что я вот на... Обсуждение не, не настоял. Ну, мы еще когда шли, Игорь сказал, что не надо никаких геройств, что ну, пусть все будет, как будет. Мне надо было проявить настойчивость и просто сказать, ребята, я не просто, я вас прошу, я готов уходить, надо сказать, я требую, я хочу. Послушайте меня и сделайте, как я хочу. Вот я это не сказал. стыдно, и я не знаю. Чувство именно будет, которое на мне хранится. Может быть, всю жизнь. Илья, сегодня ты остался без поддержки друга, и теперь в лагере четверо участников без партнеров. Против вас четыре полных команды, где участники помогают и поддерживают друг друга. Кто из вас? Окажется сильнее, покажет следующая неделя. Доброй ночи. Спасибо до свидания. Спасибо, до свидания. До свидания. Ну все. Не надо Не знаю. Давай, там не сдавайся я приехал был худой еще двадцатку скинул ну а ты тут в конкурсах дерзать так же дойди хоть ты тогда до финала я постараюсь скинуть по максимуму о наша банда идет Ух ты ж! <смех> <смех> ну ладно. Давай, Андрюха. <laughs> счастливо оставаться. <laughs> Куча мама! <бала! смех> <laughs> вот. Давай, Игорь! Давайте, <смех> ребята. <смех> Пока! Україна, коли ти мене увійшли в следующий раз. Я буду красавчик. За межами табору Ігоря буде підтримувати команда проекту. Він займатиметься в одній із найкращих спортзал країни під пильним контролем тренера. А кінцеві результати схуднення Ігоря ви побачите у грудні на відкритому фіналі. Наступного четверга. Екватор проекту. Таких істерик учасники ще не влаштовували. Тіку ти реве. Рідні сестри перестануть розмовляти одна з одною. Мене поймаєш? Уйди отсюда! А найемоційніший учасник від погроз перейде до справи. Що ти! Йти. Крізь біль. А, собака больна! Сльози! Нервові зриви. <пі> Тихо. Один із них не пройде. Їх лишилося менше половини. Не пропустіть за тиждень.